Вы откуда? А тебе нефиг знать. Вы охренели? А что такое, маленький малыш? Мы тебя сейчас застрелю. Вы меня сожрете? Ну да, обкакаешься. Потому что ты дурак. С чего это дурак? Потому что ты нищеброд. Кто, я? Вы охренели, что ли? Давайте его убьем. Где там мой меч? Ну что ты нам сделаешь, дурак? Придурки, у меня есть получше оружие. Доставай пилу! Какую пилу? Давайте. Ну хорошо. Кто из вас чебуха? Убери автомат. Зачем? Я сказал, убери. А зачем? А что вы мне сделаете? Мы сказали, уберите. Что, убить вас? Ну ладно. Нет! Что? Миниган? Ну понятно. Ай! Что за... Он сам помер. Придурку!